Всем доброго дня! Привет из Швейцарии. И снова я иду мимо. И вот такая вот красота. Только сегодня под горочку. Вот так красиво. Вокруг высокие-высокие горы. Там наверху за моей спиной Розенгарден. Вот там большой-большой мост. Сегодня лучше видно, потому что вчера садилось солнце. Или позавчера. Вот. Видите, как трясется. Это телефон. Видно, нет этого стабилизатора. Я очень извиняюсь. Ребят, очень красиво. Желаю вам всем хорошего утра, хорошего дня, хорошего настроения. Я уже показывала, да, вам вон горы. Там огромная смотровая площадка. Там ресторан. Все включено. Вот там, наверху, на самой вершине. Ресторан. Все включено. И там смотровая площадка. И весь город просто на ладони. Просто на ладони. Это очень красиво. Ты сидишь, кушаешь. Причем все включено. По-моему, всего за 10 франков. Мы ходили со швейцарцами, с друзьями моими. И приятно сидишь и видишь прям с самой вершины. Туда можно подниматься на фуникулере. У кого есть проездной билет. 101. Как это называется? Господи, выскочила из головы. 101, территория, да? Вот как он правильно? Господи, вылетело слово и все из головы. Вот. Вы можете на всех видах транспорта, напоминаю, на фуникулере, подниматься бесплатно. То есть этот проездной полностью, без всяких проблем, вы прыгаете в любой транспорт, который идет. И в любом направлении. Вот. Так что вот такая красота, ребят. Ну как не улыбаться? Почему не улыбаться? Почему не радоваться? Никого не хочу обидеть, ребят. Я не хвастаюсь, нет. Я делюсь просто красотой. Для меня это впечатление эмоциональное. Мне очень нравится. Меня восхищает эта история, вот эта эпоха. Все сохранено. Никаких войн. Это говорит о том, что это люди грамотные, дипломаты, грамотные политики, которые находятся у власти, которые могут это все сохранить. Это их профессия, значит, они свою работу выполняют идеально. Они никуда не ввязываются. Люди живут, швейцарцы, прекрасно. Прекрасно. Они все практически миллионеры. Понимаете, они наслаждаются жизнью. Они свободно передвигаются по странам Европы, куда угодно. Здесь все сделано для людей. У них нет проблем. Они никуда не бегут, не спешат. То есть, да, они отработали. Вот многие мои друзья швейцарцы работают 4 дня в неделю. Это может быть понедельник, вторник, среда, выходной. Четверг, пятница, суббота, воскресенье, выходной. Понимаете, а может быть, что работают, допустим, понедельник, вторник, среда, четверг, 4 дня. Пятница, суббота, воскресенье, выходные. И вот в эти выходные, как только заканчивается день рабочий, например, неделя, да, четверг, заканчивается вечером рабочий день в 6, они приезжают домой, хватают быстро рюкзаки, сумки, что там, кто-то на байках, на велосипеды, и путешествовать. Никто не сидит дома. Кто не уехал из города, из страны, те в горы идут, на озера. Понимаете? Они все отдыхают, они настолько мобильные. Просто молодцы. Вот молодцы. Хочется так и сказать. Так, отойду сюда. Люди бегают. Не будем им мешать. Будем любоваться вот такими пейзажами. Еще раз извиняюсь, что немного трясется телефон. Иду под горочку. Вы слышите дыхание. Стараюсь идти быстро, потому что это кардио. Это хорошая нагрузочка. Может быть, поэтому они по 100 лет живут, что они хорошо тренируются. Тут даже пройтись куда-то с горы под гору, с горы под гору. Так что вот так, ребята. Просто действительно вот радостно. Я не хвастаю, еще раз повторяю, не пишите глупости. Я вам просто хочу показать, что это очень красиво. И
Еще раз подчеркиваю, профессионализм всех дипломатов, понимаете, всех руководителей. Здесь очень комфортно им. Они молодцы, молодцы просто. Вот такие вам ромашечки под деревом. Вон бьют колокола. Не знаю, мне очень нравится. Смотровая площадка, люди отдыхают. Вот там вот Розенгарден наверху. Ребята, очень крутой подъем. Очень крутая гора. Вниз то же самое. Очень крутой подъем. Здесь очень миленько так. Мне нравится. Очень нравится, ребята. Дома эти старинные. Все, что я вам показывала, не потому, что там первый раз, как вы говорите, включатель, там увидела выключатель. Этим включателем, представляете, сколько им лет? У вас-то они недавно появились такие. А здесь они ой-ой-ой-ой, сколько лет. Как это говорится, еще туалетов у вас в домах не было. А здесь были уже эти включатели. Вот опять это растение. Никого не хочу обидеть, повторяю. Не сердитесь, не цепляйтесь к словам, ребят. Смотрите, тоже крутой спуск. Так, вот. Там снова идет реставрация. Видите, вон там дом рядом. А вот снова это растение. Как оно называется? Супер. Ах, трясется. Я его часто показываю. Здесь на многих домах вот оно есть. Ползет, прям затягивает, но аромат от него сумасшедший. Запахи. Просто прелесть. Вот вроде ты в городе, да? Ты в городе, в столице Швейцарии. Но впечатление, что лес. Понимаете? Вот везде вот эта зеленая изгородь. Гляньте, какие огромные. Тут же современные здания. Стараюсь, ребят, не трясти, но не очень, наверное, получается. Но еще и стабилизатор такой. Или его нет вообще здесь. Конечно, надо подумать, может, новый телефон. Но вот заработаю на ютубе на новый телефон. И, если даст Бог, при вашей помощи, тогда куплю красивый, новый. Это хороший телефон, но уже он, конечно, его нужно уже менять. Он тогда был самый новый, только вышел, только появился. И хороший очень был телефон, мощный, металлический корпус. Он мне долго послужил, спасибо ему. Но пока еще служит. Будем пока его благодарить хоть так. Вот. Поэтому не судите строго, я не профессиональный оператор. Я любитель. Мне очень хочется просто тем людям, которым приятно это увидеть, посмотреть, мне хочется с ними поделиться. Вот и такие есть дома. Новые. Вот. Швейцарцы, как только сегодня солнечный день. Это так здорово. Это очень хорошо, потому что, в принципе, здесь, я уже вам говорила, дожди, дожди, дожди. А сейчас это просто красота. Поэтому вот так вот. Но я думаю, что... Так, сейчас мы нажмем переход. Загорелся и будем ждать. Немножко опоздали на зеленый свет. Сейчас я, ребят, перейду. Ну, в общем, ставьте лайки, делитесь позитивом. Вот это подъем на Розенгарден. Там смотровая площадка. Делитесь позитивом. Всем хорошего настроения. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. Радуйтесь жизни, ребят, пока еще есть возможность жить и радоваться. И видеть эту всю красоту. Вот так.